Приветствую достойных мужей, верных жен. Привет всем с Кубани. Хочу поделиться плодами своего небольшого труда. Посмотрел на сайте, на канале у Сулеймана видео кома виллы для рептилий. В кромешниках у Сидорова прочитал, для чего баня, костры, русская печь. Мысли были давно по этому поводу, но в последнее время все только воедино сложилось. Вот, решил несколько недель назад ездить сюда, к реке, костры жечь, у открытого огня находиться. В общем, последние несколько дней только стало получаться. До этого все времени въебывал пластмассу, жёг тут. Квадратными метрами все закинуто было. Люди просто вывозят в пластиковых мешках бытовой мусор, который дома можно в ведре запросто жечь, вывозят на природу, выкидывают. 300 рублей в месяц на мусор жалко. В общем, поездил, пожигал. Последние тут несколько дней на Кубани у нас тепло, солнечно. Народ стал выезжать на природу с мясом, водкой, с пивом. Расклеил для них на пикничковых местах такие своеобразные агитовочки. Мысль, эти слова давно слышал. На родной земле мусор кинуть, как свою мать, по лицу ударить. Но вот сегодня уже увидел результаты своего небольшого труда. На подъездных путях здесь, к проезжим, к этим местечкам пикничковым, 2 огромнейших кучи мусора, пластмассы лежало. Ну вот, смотрю, не хочу думать, что все-таки мои слова как-то повлияли на это все. Вот, одну кучу сожгли. Ну, в общем-то, где-то я здесь 5-7 пятаков таких подчистил. Стекло не трогаю, сжигаю исключительно пластмассу. Ну, въебываю так часа по 3, по 5 в день. Ну вот, собственно, и все, что я хотел сказать. Всем осознанности, добра, здоровья, всех благ.